До виконуючи обов'язки начальника ЖКХ міста Дубовік. звертаю вашу увагу на те, що вами порушений регламент нашої ради в часті надання відповіді на депутатське звернення. 19 грудня минулого року я подав звернення на... осветления, порядок будет. До сегодняшнего дня Витка Еленова. Спасибо. Доброе утро, присутствующих со вчерашнего... со вчерашнего дня, исполняющим обязанности управления жилищно-коммунальным хозяйства Назначена горба Виктория Викторовна. Пока такое решение городского головы будет. Это всем присутствующим довожу до сведения. В связи с тем, что конкурс объявлен, приняли участие два человека, один человек не проходит по критериям, по второму человеку сейчас определяется с теми данными, с экзаменом, как он ответил, будет принято решение, то есть победит этот человек или нет. Если не победит, повторно будет объявлен конкурс на руководителя управления ЖКХ. До того, как не определится победитель конкурса, исполнять обязанности управления ЖКХ будет никто иной, как горба Виктория Викторовна. Все.